Всем привет! Вы на канале Полина. Сегодня мы сделали вот такой слайм, но как я его делала, и Полиночка. Вы его знаете в видео. А еще секретное посылание вот от нее. Она мне испачкала весь мотиватор. Ну, всем... Ну, такой слайм. Клей! Ты меня видишь, что ли? Выдавливаем поровну. Ой. Выдавливаем. Теперь добавляем пену. Можно еще сама? Смотри, стеклает. Стекло. Вот лай. Ты чё? Будет у тебя флаффи слайм? А я и хотела, чтобы был флаффи. Я тоже не хотела. Хотела. У меня у папы бритва так же пахнет. Буррито? Пена. Короче, добавляем вот такую Ой, у меня вот папа пенку. всегда после... Можно я тебе красиво добавлю? На какашку похоже. Да, я Красиво. Можно я добавлю еще? Мне не надо И больше. себе. Я красиво хочу. Зачем тебе еще? Я у тебя лизун не получится. Сейчас смотри. Решили добавить. Ты что, не испачкал? Добавим. Клей, но он не открывается, поэтому мы его не добавим. Короче, сейчас что-нибудь будет. Мы добавили клей, сейчас мы добавляем загуститель. Я уже переборщила. Ну ладно. Мы краситель не добавили. Давай, неси. Смотрите. Смотрите. И то, что... О, ты чё? Всем привет, вы на канале Полина. Сегодня мы сделали вот такой вот слайм. Так у нее ничего не получилось, а почему? Вы увидите дальше. Да, там еще послание от меня будет. Да. Вот такой слайм у меня уже получается. Смотрите. А мой маникюр зацените. Покажи твой маникюр, пусть заценит. Короче, у нас одинаковый вот ее маникюрчик. Вау, так удобно, оказывается, сзади быть. Это выложу. Не пачкай меня. Иди возьми, пожалуйста, мой телефон. Смотрите, то, что получилось у Яны, он тянется. Правда, она очень много пены добавила, из-за этого он какой-то жирноватый, но он прикольный. Смотрите, вот такой вот слайм получился. Ой, фу, тут что-то есть. Блин, как это убрать? Что это такое? Я не знаю, железо какая-то желтая. У тебя в слайме кольцо золотое было. Смотрите. А у меня что-нибудь есть? На, держи. Смотри, какое красивое. Мне, ребята, может, у меня тоже что-нибудь есть? Ребята, вы знаете? Блин, ничего нету. Что это такое? Убери, я что-то нашла. Полина, я тебе серьезно говорю, что-то. Блин, что я нашла-то? Покажи нам. Да блин, я не могу отслоить. Давай. Это же Покажи нам. бриллиант. Ты нам не показываешь. Вот да, я покажу. Где? Что это? Блин, я потеряла, кажется. Что-то очень Подожди, надо красивое. сфокусироваться. Ногти твои. Правда, очень. Я вспомнила, это я тебе совсем не случайно кинула из клея. Я думала, это бриллиант. Очень похож. Короче, сейчас я испорчу Полине слайм. Полин, я начала снимать. Короче, мы пришли к экстренным мерам. Мы ей добавим крем для рук, а мне пасту. Смотрите. Тебе паста только помешает. Что у тебя какой-то так слайм говняный? Смотрите. Откуда активатор? Мне активатор нужен. Не нужен. Она обозвала мой слайм говняным. Простите. Нет, он нормальный так. Это не то, что у меня говняный. Согласна. Смотрите, он у меня с белыми оттеночками. Это паста.
Вот он пока что. А у Его меня надо вот размешать. стежки. У меня, Принеси активатора. смотрите, у меня начал Ну, вылипнуть. Альбина, принеси активатор. Сейчас я справлюсь. Вы видели то, что получилось у меня, а вот то, что получилось у Яны. Она смешала это слаймом, который мы сделали в прошлом видео, и еще со своим слаймом. Вот, у нее вроде что-то нормально получилось. Смотрите, вот, кстати, кольцо-то. Я даже не знаю, сколько оно стоит, но мы посмотрели на сайты, сколько оно стоит, Яна. Мы смотрели, это было написано, что из настоящего золота там вроде бы 5 или 3 тысячи. Ты чё, ага, золото тебе, да? Не, 5... За 3000. Нет, не 3 тысячи, это другое было. Это вроде бы оно стоило, я не помню, 7. 7. Короче, если я найду, я вам оставлю ссылочку в описании. Может, даже в следующем видео покажу. Но вы же понимаете, то, что это мы шутили. Я даже еще не знаю, выложу это видео или нет, но если вы смотрите, то да. Мне нога хрустнула. Ну вот, короче, у меня и получилось. Давай пасту добавим. Зачем? Ты мой палец взял. Давай уберем эту фигню. Фу. Нет! Ты мне стол испачкаешь. Так и сразу. Вот такие вот слаймы получились. У Яны все нормально, у меня вообще идеально. Всем пока. Подожди.